Каким критерием выбирать фен? Во-первых, фен должен дуть, и дуть сильно. Во-вторых, у фена должна быть очень узкая, скажем так, насадка, концентратор, для того, чтобы мы могли прекрасно выпрямить свои волосы. У фена должно быть несколько температурных режимов. Желательно это холодная, средняя температура, ну и очень горячая. Но очень горячей мы, кстати, не пользуемся никогда, поэтому выбираем средний режим и холодный.